Ты решила украсить цветочком щеночков? Да. Девочке нравится. Лиловая девочка, черная девочка и черный мальчик. Почему один мальчик? Вот это мальчик? Родился один мальчик. Вот так. Это вот девочка. А вот это вот девочка и вот эта девочка. Вот это вот девочка. А это мальчик. И лиловая девочка. Ой, мам, девочки маленькие. А мальчик чуть-чуть побольше. Молодец, уже разбираешься. Но не первый раз на улице, поэтому ведут себя пока неактивно. Пока что они маленькие еще. У них только вот в конце месяца будет первая прививка. Это мой мальчишечка. Не боится. Ой, красотка какая. Ой, клеймо там... еще не поставили. Мама, ты... Актировка только будет. Мальчик. Ой, ты мой мой. Ой, ты мой мой. Девочка. Ой, поехали, девочка. Дети, у вас там все хорошо? Вы подозрительно кричите. Артем. Ты глазки закрываешь.